Качка ну это стоять. Ну что, Так, как вас зовут? Меня зовут Дирк. А Откла... Я в Швейцарии? Mm. Работает сейчас журнал Die Welt. А мы едем в Днепро. Зачем? Потому что в Донецку у нас была очень сложная ночь. Мы остановились на живой дом, ближе в аэропорт. Ровно под нашим нос сепаратисты строили какой-то блокпост. 17-18 человек, может быть, чеченцы. Мы целый ночь ждали на вот эту квартиру, когда не едем дальше. Потом пришел до гостиницы, а решили пока чуть-чуть времени дом вас нам не надо. А мы знаем, что Небопетровс, город порядочный, все порядке, Мы знаем, что там менеджмент этот город от губерната, замгубернатора. Очень красиво держит город. Мы чувствуем себя очень там спокойно. А вы с такого издания? С такого издания. это издания. Какое издание? Оттуда. Журнал. Журнал. Немецкий журнал Die Welt. Die Welt да. А фамилия, имя точно ваше? Меня зовут Дирк Лустик. Дирк Люстик. Дирк Люстик. От Швейцарии, Женева. Хорошо, Стоп, стоп, стоп. Чуть-чуть, шаг, э, Назад, назад, назад. О, да. Мы давай, going, давай. Не, да, давай. Все, поехали. Да. Как вас зовут? Меня зовут Марек. Откуда вы едете? С Донецка. Что вы там видели? Пока сегодня не очень много. Мы просто рано уехали. Рано уехали. Сепаратистов видели или? Не видели. А вчера там или? Ну, видео, вчера видео, да. То есть, за... а зачем вы в Днепропетровск направляетесь? Потому что там и э, наши коллеги нас ждут. А, ваши коллеги, да, да? Говорят, генералу. Все, нам ехать можно? Можно? А тебя? Ми зараз знаходимося на блокпосту на кордоні з Донецькою областю, де тільки недавно переправили ми німецьких журналістів, які були заблоковані на території Донець, міста Донецька. Зараз батальйон за допомогою батальйона Дніпра, Дніпро були звільнені, доставлені і зараз відправлені до Дніпропетровська. На сьогоднішній день. Батальйон Дніпро приймає активну участь в вирішенні проблеми бойовиків навіть. Я не хочу говорити про сепаратистів, я говорю про бойовиків не тільки на території Дніпропетровської області, а на території Донецької області.